да, темп, может, невысокий был, команда противника давала нам спокойно разыгрывать мяч первый тайм. И, конечно, первый тайм должен был заканчиваться с более крупным счетом в нашу пользу. Забили, забили всего два мяча, один пропустили, мало чего могли создать противники у наших ворот. Мы сами создали первый индивидуальная ошибка и второй тайм тоже. Вот во втором тайме игра чуть поменялась, это и понятно, достаточное количество вышло молодежи, вот, но всеми довольно довольны отношением. Во втором тайме та же молодежь, молодцы, и гол третий соорудили, один Кирилл сделал штрафной, другой забил, и Ваня подал, поэтому, ну, нормально, игра на фоне нормального противника, который был, ну, нам, естественно, по зубам, в принципе, мы, я думаю, довольно заслуженно победили сегодня. Что скажете по стажерам? Эти ребята здорово помогают команде и вот в тех планах, которые были поставлены на эти сборы, более того, они и результат делают. Как можете ну, их работу прокомментировать? Конечно, видно работа академии, хорошие ребята с хорошей, с хорошей техникой, очень ответственные, исполнительные и хорошо играют в футбол. Конечно, может быть для них некоторые моменты тяжело, это и двухразовые тренировки нагрузки, которые больше, чем в тех командах, где они играли. Поэтому ну, ими довольны, довольны отношениями. Это самое главное. Они терпят, они не жалуются. Для нас это важно. И, конечно, в будущем мы на них очень рассчитываем, потому что видно сразу, насколько хорошее техническое оснащение, понимание игры. То есть это, это все видно. Это третий матч. Что вы как тренер видите вот с каждым матчем, с каждой игрой? Что меняется в команде? Ну, мы работаем над взаимодействиями, над улучшением коллективных действий, поэтому ну, сегодня я увидел, может быть, не в таком темпе, как хотелось бы, но противник нам позволял достаточно, поэтому те взаимодействия, которые мы отрабатываем на тренировках, то мы сегодня увидели. Но следующий противник будет уже посильнее, конечно, я думаю, настоящее тестирование мы получим 14 числа против уже команды лидеров, ну, из лидеров первой лиги вы смотрели этот матч в РС Десна по этому сопернику там рослые все ребята как э, против них ну если не, не открывать тайны чем эта команда хороша и что вы ждете от этой игры ниже нашей команды тяжело найти вообще вот э, э, ждем э, во-первых качественные игры от нас нам хочется играть э, против тесны, в том числе с позиции силы. Вот это самый важный результат. Ну, я не думаю, что он намного важен сейчас на сборах, но нам важно понимать, что мы им не уступаем, что мы можем играть даже не на равных, нам нужно играть с преимуществом для того, чтобы владеть инициативой, владеть ситуацией на поле. Поэтому посмотрим, игра покажет, насколько нам это получится потому что я тоже жду ее с большим любопытством. Знаю, что пытались менеджеры договориться о контрольном матче с Вересом, пока что-то не получается, но сыграли тренеры и персонал клуба, разгромили соперников 5-1, это, скажем так, затравка была, да, что с нами надо играть? Ну, они предложили, противник предложил поиграть, это довольно распространенная практика на сборах, может, они не ожидали, Наши, наш персонал окажется таким серьезным противником для них. Их все-таки обладатель Лига Чемпионского, Кубка в составе и Легионеры. Ну, это говорит о том, что и персонал у нас тоже имеет, умеет играть в футбол.